Здравствуйте, дорогие наши друзья и коллеги! Вы на канале Давай Запишем, с вами Александр. Сегодня вашему вниманию краткий обзор микшерных пультов от компании Behringer. Знакомимся. Модели Xenix 502S и 802S. Я не просто так назвал этот обзор кратким, поскольку, как вы видите сами, обозревать тут особо и нечего. Но чисто в ознакомительных целях почему бы и нет. И тем более, что число тех, кто ведет сейчас некую стримерскую деятельность, неустанно растет. А эти обновленные микшеры как раз таки под это и заточены. Но давайте обо всем по порядку. Итак, 502 пульт имеет один микрофонный вход, оснащенный предусилителем Xenix, который дает до плюс 60 дБ усиления, регуляторы двух полос эквалайзера и панорамы и ручка громкости. Помимо этого, канал можно использовать как линейный, минус 20 дБ, и, внимание, микрофоны сюда можно подключать только динамические. Фантомное питание в этот пульт, в отличие от старой 502 версии, не запихнули. Ну и ладно. Дальше. Стереоканалов здесь 2. Управление, как видите, минимальное. 4, 5 работают или на TRS подключение, или на USB. Оно сзади. Подключаем компьютер или какое-то мобильное устройство и работаем. Кроме того, этот малыш имеет так называемый стриминг-интерфейс, благодаря которому можно напрямую смешивать сигналы с любого звукопроигрывающего устройства со всем, что будет подключено к пульту, и посылать это все или на main-out, или на наушники. Ну а стоит все это хозяйство 8200 рублей. Вот такие вот нынче цены. Теперь 802. Он ровно на 3 рубля дороже своего мелкого брата, и напичкали его уже несколько посерьезнее. Микрофон на линейных каналов 2. Микрофоны сюда можно подключать любые. Фантомное питание есть. Эквалайзер трехполосный, причем на всех каналах. Плюс регулировка уровня внешнего прибора обработки. И, собственно, громкость. Добавлю, что по коммутации здесь добавили возможность подключения мониторов. Ручка громкости, вот она. И она спараллелена с наушниками, то есть или. Ну и как и в маленьком пульте, один из стереоканалов здесь работает или на поступающие сигналы через джеки, или же по USB. И тот же самый стриминг интерфейс здесь также присутствует. В общем, рассказывать тут более нечего, а слушать, ну давайте попробуем для полноты обзора. Покрутим эквалайзер и, самое главное, послушаем его шум. Ведь, как известно, любое шумоподавление так или иначе наносит вред полезному сигналу. А это в наш век стримов, подкастов и всего прочего в некоторой степени определяет статус вещающего в массы. Слушаем. Традиционно начинаем с высоких частот. Сейчас я их полностью убираю. Раз, два, три, четыре, пять. И плавно-плавно вывожу на свой максимальный уровень. Раз, два, три, четыре, пять. Есть. Серединка. Убираем ее полностью. Раз, два, три, четыре, пять. Потихонечку даю больше. Ну вот уперся в потолок. Раз, два, три, четыре, пять. Хорошо. Ну и низ. Убрал низкие полностью. Раз, два, три, четыре, пять. И потихоньку иду на максимум. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Услышали? Ну и, как обещал, давайте послушаем, что там с внутренним шумом. Говорят, что он здесь мало шумный. Простите за тавтологию. Громкость на всю и тишина. Думаю, достаточно. Ну что, подытожимся. В принципе, обыкновенные нормальные микшеры по относительно сходной на сегодняшний день цене. Что можно отметить? Ну, во-первых, стриминг-интерфейс – эта фишка может быть действительно интересна тем, кто занимается подобными делами.
Сигнал с компьютера напрямую заходит в пульт через USB и смешивается со всем подключенным сюда добром. В итоге 2 моно плюс 2 стереоканала с эквалайзером плюс стереоканал или стерео USB вход плюс стерео стриминг вход. Это целых 6 источников у 802 микшера или 4 у 502, работающих одновременно. Это может быть вполне интересно. Следующий момент. Плюс 60 дБ на предусилителях – это очень хорошая цифра. То есть даже самым дохлым микрофоном силы будет достаточно. Ну и наконец, выход на наушники. Он здесь способен раскачать любые наушники, в отличие от некоторых звуковых карт. И как нам кажется, этот запас сделан с учетом того, что микшеры эти могут работать не только в тихих студийных условиях, но и где-то в местах достаточно шумных. В итоге, продукты рабочие, ну а брать не брать, это уж смотрите сами. Вот и все, друзья мои. На этом будем заканчивать. Работайте по возможности на хорошем оборудовании. Всем удачи и до встречи на нашем канале. Сегодня нам предстоит очень серьезная работа. Мы таких обзоров еще никогда с тобой не снимали. Это очень серьезная техника. Крайне серьезная. Крайне серьезная. Ну и как обычно, это после съемки в магазин сразу. Один тебе, второй мне.